Здравствуйте, меня зовут Айтал Савинов, ученик 6 класса школы номер 26. Мой проект называется «Поиск без вести пропаж солдат» на примере ПИК «Красный В Великую Отечественную войну из Якутии было призвано более 62 тысяч человек. На фронте погибло около 37 тысяч воинов-якутян. Пропали без вести более 7 тысяч, в том числе мой прадед Абутов Иннокентий Павлович. Будучи членом поисково-исследовательского клуба «Красный Топот», я нашел без вести пропавшего прадеда и на своем примере решил показать 5 шагов поиска. Цель на своем примере поиска прадеда разработать 5 шагов поиска без вести пропавших воинов в Великой Отечественной войне для увековечивания памяти. Гипотеза. В процессе поисково-исследовательских работ без вести пропавших воинов у школьников воспитывается патриотизм, гражданская активность, чувство преданности Родине. В 2015 году создан ПИК «Красный Топот». Из числа учащихся музейного кружка добыты встречались с ветеранами войны, собирали воспоминания, уходили на дому тимуровской помощью. Основными задачами ПИК «Красный Топот» являются поддержка и сохранение связи с ветеранами тыла и детьми войны, работа по выявлению и получению информации о боевых путях без вести пропавших солдат из Якутии во время войны. Проекты музея ПИК «Красный Топот», киностудия «Следопыт» и клуб экскурсоводов. Мы с 2018 года активно работаем по проекту «Мой прадед неизвестный солдат». По адресам поисковых интернет-сайтов выявили о судьбах 20 без вести пропавших и не вернувшихся с поля воинов-якутян. В сети есть множество интернет-сайтов, где можно найти данные родственников и близких, погибших или пропавших без вести в ходе войны. Берем заявки от знакомых и учеников нашей школы и начинаем искать. По сайтам делаем запросы о воинах, полученные комментарии о солдатах, всю информацию передаем родственникам. История поиска моего прадеда. Мой прадед Абутов Иннокентий Павлович родился на участке Адыго-Ворошиловского колхоза Кобякского района. Перед войной он женился, и у него родились 2 дочери. В своем родном селе он построил школу, где учились все его внуки и моя мама в том числе. В 1942 году его призвали на войну, и он, оставив свой родной Алас, уехал на войну. Сперва на пароходе, потом на поезде, переплыв Каспийское море, он дошел до Краснодарского края. В Краснодарском крае его боевой путь прервался. В 1984 году моя прабабушка получила весточку, что мой прадед погиб в Краснодарском крае, и больше не было информации о нем. Мы написали разные сайты, и на наши письма ответил директор поискового клуба Лев Михайлович Кравченко и отправил нам боевое донесение. Мы узнали, что наш прадед Кировский погиб 9 марта 1943 году и был захоронен в хуторе Зеленки Славянского района Краснодарского края. Он служил стрелком в 883-м стрелковом полку 295-й стрелковой дивизии. Прошлым летом мы ездили на место захоронения нашего прадеда и отнесли ему землю с его родного леса. Также мы несли информацию о прадеде в порталах «Память народа» и «Мемориал». Я разработал 5 шагов поиска без вести пропавших. Первый шаг – поиск солдата в обобщенных банках данных «Память народа» «Мемориал». Второй шаг – поиск солдата с помощью военно-патриотических клубов и поисковых отрядов. Третий шаг – поиск информации в интернете и военных госпиталях. Четвертый шаг – письмо-запрос Центральный архив Министерства обороны. Пятый шаг – поиск помощи международного движения «Красный крест» и «Красный полумесяц». В данное время ведется работа 2 воинов пропавших без вести – Андреев Иван Захарович, Алексеев Семен Афанасьевич. В заключение хочу сказать, благодаря подвигу моего прадеда и всех воинов Великой Отечественной войны мы живем под мирным небом, и хочу сказать им всем спасибо за мирное небо. Подробно о поиске пропавших солдат смотрите на моем YouTube-канале Айтал Савинов и в Инстаграме. Спасибо за внимание.